Упродовж кількох тижнів Львівщина прихистила понад тисячу біженців з Кримського півострова та південно-східних областей України. 11 березня на тимчасове проживання в оздоровчо-лікувальний комплекс Ровесник прибуло 28 кримських татар. Рятуючись від загрози можливих бойових дій, вони змушені були покинути рідні домівки. Підтримати біженців та надати їм тимчасовий притулок на території оздоровчо-лікувального комплексу зголосився генеральний директор ДП вугілля Петро Солоненка разом із проспілкою гірників. А от налагодити побут і безболісно адаптуватись на наших теренах кримчанам допомагає колектив ровесника на чолі із директором Василем Карвацьким. На сьогоднішній день у нас перебуває 28 кримських татар. Це 16 дорослих і 12 дітей. Ну, вони розміщені майже всі по сім'ях, по будиночках сім'ями. Я думаю, що нормальні умови для них є, тому що в кожному будинку індивідуальне опалення, в кожному будинку індивідуальна гаряча вода. Троє дітей навчаються в четвертій школі, це третій, четвертій і одинадцятий класи. Ну а так діти приймають процедури по можливості, батьки теж приймають процедури, відпочивають. Стараємося, щоб їм тут було добре. Категорія відпочиваючи дуже така різна, від 45 років до року і два місяці. І ми, звичайно, стараємося, щоб якраз і, і тих найменших наших клієнтів гарно проводувати, і дорослих теж вони харчуються у нас за чотирьох разів харчуванням, видаємо їм під вечірок, стараємося, щоб звичайно, страви були такі більш такі різноманітні, ну, а для дітей так, більше молочного, фрукти, овочі. 21-річний Рустам приїхав до Червонограда із Сімферополя разом із рідним братом, сестрами та маленькими племінниками. До буремних подій на півострові працював продавцем запчастин для автомобілів вітчизняного виробництва, захоплювався фотографуванням, цікавився історією рідного народу та кримського півострова, брав активну участь у всіх проукраїнських мітингах. Сьогодні ж він разом із сестрами доглядає племінників. Гуляє з ними у Бендюському лісі. Втім, понад усе прагне повернутись додому. Приїхали за того, що Была опасность для наших детей. Мы хотели вывести ну, женщин и детей своих. Поэтому как бы, мы посчитали нужным приехать сюда, на Западную Украину. Сколько членов вашей семьи здесь пребывает? Ну, около 80 человек. Из них э, трое детей. И вот как бы уже взрослые девушки. То есть, ну, я имею в виду девушки. И мы. Я и брат, то есть. Как вас здесь приняли? Вам здесь нравится? Приняли очень душевно, очень хорошо. Как бы мне понравился прием людей, которые здесь живут, которые помогают нам всячески здесь чувствовать себя как дома. Мне приятно здесь находиться. Кто остался в Крыму у вас и какие вести с родной земли? Ну, много родственников, конечно, осталось у нас в Крыму, там, на нашей родине. И Говорят, что как бы все тихо, но по некоторым данным, что атаковали и новые как бы воинские части. Говорят, что стреляют людей. Ну, я имею в виду из военных людей, которые не хотят сдаваться. Э, заминированные поля, которые на выездах с Крыма. Как бы это наводит чуть-чуть страха. Вы не планируете возвращаться в Крым? Как вы видите дальше свою судьбу? Ну, как таковой, конечно, хотелось бы вернуться к себе в Крым. Это все-таки моя родина, там мой дом, там мои родственники, и хотелось бы их увидеть. Вы уже здесь около недели. Возможно, есть какие-то проблемы, или вы бы в чем-нибудь нуждаетесь? Ну, как таковой, в принципе, я не нуждаюсь, и нам здесь все достаточно, как бы. Но Иногда приходят люди, которые советуют, ну, как бы, свою помощь предлагают, поэтому проблем с этим нету. В любом случае, можно обратиться к человеку, он всегда будет рад помочь. Как вы оцениваете э, те события, которые сейчас происходят в Крыму? И до референдума, которые происходили, и после референдума, как вы, вот как крымский татарин, оцениваете эту ситуацию? Mm. Как таковой я не принимаю референдум. Для меня это является незаконным действием нашей крымской власти. До референдума, да, до всех этих столкновений, которые были произведены ну, вот, на период референдума, да, вот как бы у нас как бы мы не ругались ни с кем, да, не было таких стычек, никого не надо было защищать, никого не надо было там пугать или что-то еще. А после референдума, да, ситуация, ну я уже здесь нахожусь, просто-напросто не, не участвовал на референдуме, поэтому не знаю, как ситуация происходит у нас там. Но я не принимаю референдум как официальный документ. И сейчас активно э, жителям Крыма предлагается поменять гражданство с украинского на русское. Как вы будете э, действовать в этой ситуации? И если уже Крым таки присоединят к России, какими будут ваши дальшие действия? Э, гражданство, конечно, не хотелось бы менять. Хотелось бы жить в Украине, потому что это Украина, Крым, это и есть Украина, э, наша родина. И я не вижу смысла менять гражданство. Я бы, наверное, все-таки остался бы на Украине. Это лично мое мнение. То есть, если бы Крым э, присоединят к России, вы туда не планируете возвращаться? Э, в таких плохих условиях, да.